Юрий Осмолов, капитанская дочка. Вырастал кораблик из тумана, оглашал гудками ширь и высь. И с Маринкой, дочкой капитана, к пристани мы радостно неслись. У Маринки взгляд был синий-синий, я ее в мечтаньях звал моей. Потому что не было красивей, потому что не было милей. Обнимал моряк мою любимку, сладости, обновки ей дарил. Шли они по берегу в обнимку, и моряк Маринке говорил: «Ах ты, чаровница, ах ты, фея, с отчимом-то ладишь? А сестру как назвали? Подрастай скорее, я тебя в столицу заберу». Ох, как не взлюбил я капитана, белый день вдруг превратился в ночь. Я все думал, поздно или рано заберет моряк с собою дочь. Я все думал, поздно или рано. Эта дума омрачала жизнь. И кораблик вырос из тумана, огласив гудками ширь и высь. И пошли мы к пристани, как в детстве. Подошли к нахмуренной реке. И нарисовал я свое сердце веткой ивы на сыром песке. И сказал, пронзив его стрелою: «Раз не любишь, жизнь свою сгублю». А в ответ: «Мне счастье лишь с тобою», и под сердцем вывела: «Люблю». У Маринки взгляд был синий-синий, я ее в мечтаньях звал моей. Потому что не было красивей, потому что не было милей. Может быть, давно забыть мне нужно, как смотрел во след я кораблю, и как стерли волны равнодушно мое сердце и ее люблю.